Здравствуйте, дорогие зрители, с вами Пергняк Иван и сегодня я расскажу вам про свои покупки ими 28А. Прошу огромное прощение за то, что так долго не выходило видео. Так, давайте приступим. Сначала я вам покажу две покупки. Это, первая первых шпаклевка. Вот такая. Вот. Шпаклевочка. И клей с носиком. Такой вот, смотрите. Там носик такой, и из него клей капает. Как из иглы, короче. И вот. Во-первых, давайте посмотрим на коробку. Это российский ударный вертолет ми 28 Не помню, вроде его крокодил называют или что-то такое. А потом масштаб 1 к 72 и размер его 23 см ровно. В нем в наборе 103 детали. Да. И давайте его откроем. Вот, инструкция на таких языках. И нас встречает такая обычная коробка доски. Первым делом инструкции нас встречает картинка и справка историческая. Инструкция довольно большая. Давайте я покажу ее плавненько такая. сзади способы покраски? Вот. Но мне они все не нравятся, а я его буду делать по-другому. Я его сделаю такой черный с красными полосками, ну увидите потом, когда я его сделаю. Давайте отложим. В наборе всего 5 литников. Первый литник это корпус вертолета и, по-моему, что-то турбины, вроде бы. Вот. Вот такой. ошибка есть. Давайте тоже отложим. И вот здесь да, то ли накосячила, то ли так и должно быть. Вертолет. Если вы хотите, под, ну, например, на веревочку на потолок проклеить, не получится так сделать. Потому что он будет стоять только на полке. И сейчас расскажу почему. Летающие вертолеты, у них лопасти прямые. А у этого, смотрите, вогнутые. Вот смотрите, как не пытаясь вогнуть, они все равно прямыми не становятся. Смотрите так литник клипника уберу и видите они такие выпуклые есть вот такой второй литник был теперь третий литник это фонарь кабины вот такой Это четвертый литник здесь все связанное с кабиной и ну, мини-фигурками и задним винтом вроде бы. Мини-фигурки здесь очень маленькие, их очень будет долго красить. И пятый литник. Вот такой. Это турбины и дно корпуса, на которые крепится шасси и вроде какие-то даже ракеты. Ну и в конце коробки нас встречают декали. И вот, звезда над ними очень сильно постаралась, они качественные, их много, и я, наверное, все тратить не буду, вот так вот хорошо видно их. И сделан для другого, например, вертолета, там написано, вертящийся винт, не трогать, опасный, ну, ну, вот. И в конце предосторожность. Что-то я то дрожать начал. Вот. Вот так. Давайте еще остаемся, вот такой литник. Всего в наборе 103 детали. Вот такой литник. Вот такой литник. Вот такой. Вот, вот такой декальки и инструкция. СМИ 28А. Всем спасибо за просмотр, всем пока и до новых встреч. В следующем видео я буду замирать этот чертолет. Всем бай-бай.